Взяли. Блин, вообще крутяк. Смотри, мамка реальная. Вообще крутая ракета. Парни, ну ракета вообще. И что, заглотила, да? Вот она, вы смотрите. Взяли. Забор там минус 8,6. А внутри у нас плюс 20. Идет дым из трубы. Все хорошо. В палаточке тепло. Щучка взята. Куда вы ее дели? Крокодил. Ну крокодил реально. Ты подписчикам скажи, как вот сборы на рыбалку, что это такое? Сбор на рыбалку — это целое приключение. Неделю собираемся, никак собраться не можем. Всем привет! Сегодня мы едем на рыбалку. Вот таким вот составом, вот таким вот загрузом. Смотрите, сколько мы всего набрали. Едем на 2 дня всего лишь, на 1 ночь. А такое ощущение, что мы в Астрахань на неделю. Смотрите, все здесь пропан, бутан, все дела. Динамит взял? А, петарды, да. Петарды еще берем. Что там набил? Пацаны играют с утра. Че, вам везет? На улицу. Давай вишенку давай. Опачка. Вода идет. Ну что, рыбалки быть? Алексей, вон в джинсах. Да, нормально, я на рыбалку. Какие тут иностранцы? Граница рядом. Он ездит. Поменяем на базу. Вы где такую заправку нашли? Вообще 100 лет не видели таких заправок. Едем на рыбалку. Обалдеть. Мы едем, никак не доедем. 12 часов дня. Мы все на пути в наш секретный пруд. Значит, что же случилось? Мы ехали, и нас снесло. Смотрите. Все, Нива не едет. Стой, КамАЗ едет, стой. Место стоит. Что, давай, Лех. Давай его толкаем, прицеп. Нет, давай, толкнем. Офигеть, короче, ситуация вышла из-под контроля. Включи блокировку. Это ситуация. Ребятушки, контент обеспечен. Машина, Лёва. Да ну и шо, машина, все, едем. Опять. По опыту с прицепом никогда не тормози. Едь до упора, до последнего, понял? Он начинает складывать, конечно. Так что ты, поехали, что ты ссышь? Ну ладно. Наши палатки, теплый чай. Сейчас 2 часа дня. Мы выехали из Воронежа в 7 утра. Мы сюда ехали 6 часов. Погода вообще нелетная. Думаем, где поставить палатку, чтобы нас сильно не заметало. Понад берегом. Ну да, сейчас так и пойдем. Понад тем берегом, да? Ну, тактика такая. Я думаю, сейчас мы понаставим. У нас же много жерлиц. Где будет срабатывать, туда и будем переносить. Да. Такая тактика. Ну что, долгожданный момент. Молодец.
Сработало, но не мотает. О, пошла, пошла. Сейчас дадим ей. Есть! Первая! Есть! Первая есть! Есть первая! Мы всю щуку забираем, так как у нас сегодня план поесть и выжить любой ценой. Первая есть! Красавица! Поймали первую щуку. Пока она не замерзла, сразу же очистим чешую, подготовим ее для ухи, так как Алексей у нас забыл ребра, которые хотел сварить нам, поэтому у нас сегодня будет уха. Сработка, ребята, в прямом эфире сработочка. Вообще клюет, как из пулемета. Опа, тихонечку мотает, ребята. Сейчас Дмитрий будет показывать мастер-класс. И вот он выходит. Сейчас она выплюнет, и он будет сечь. Вот он пошел. Секи. Вот она. О, это щуреночек. Хороший. Чё? Что-то походу больших выловили. А нам больше не надо. Нам хватит. Для ухи это само то, ребята. Смотрите. Алексей. Палатку. Какой тут тут не на палатку? Ребята, только расставили жерлицы. Еще не все. Какой там 15 жерлиц. Мотает вообще. Смотрите, что творится. Да, есть заглотить. Что-то странная ситуация. Не, Выплюнула, посмотри. Стой. Да, была. Вон, брала за хвост, взяла и все, и выплюнула. Вот, видишь? Так, сейчас будем ставить первый раз палатку на льду. Первый наш выезд. Мы только успели поставить 15 жерлиц и уже сработки. 2 взяли. Сейчас почистим и сразу же будет уха. Сработочка. Сработочка, сработочка. Так, не шумим. Вот так вот. В общем, мы тут никак не можем словиться, за что хвататься. Но уже снег стал намного меньше. Интенсивность снега. Я чищу рыбу. Парни никак не могут понять. Видимся, мы что-то бегаем, все хотим успеть. Давайте поставим, правда, палатку. Как у нас называется палатка, Дмитрий? Ага. Какой-то там Хантер. Утепленная зимняя. Ну все понятно. Вот улов. Улов какой-то. О, смотри какая. самолет готов. К взлету, да? Ага. Вот так потянули купол. Что там запутался? Давайте я тоже что-нибудь дерну.
Ого. Тихо. Я не держу. Наконец-то с горем пополам поставили палатку. Как стадо. Мы просто очень ждали рыбалки и не знаем, за что хвататься. И палатка, и жерлицы стреляют. И рыбу чистить, готовить надо, и жрать надо. Короче, все надо. Вот так вот сейчас собирается печурка. Нам нужно что? Сейчас Привяжи вот это вот это. Ага, вот так, да? Вы хотели узнать, что такое рыбалка с печкой и с палаткой? Вот, это у нас железо под печку. Вот так вот. Вот так я разделал щуку, подготовил ее на уху. Что, палатка стоит, лунки пробурены. Ситуация такая, время 15:20. Да? Пора домой. Нет, ты скажи, нужно что, употреблять пищу или что? Пищу очень хочется употреблять. Еще стоят две жерлицы, стоят, пока я там чистил. Вот еще одна тут стоит. Егор, передаю тебе привет. И вся наша дружная компания тебе тоже передает привет. Как, конечно, передаем. Мы сейчас сядем как следует. И ладно, все это дружно предварительный привет. похвастайся. Каждую рыбалку у нас что-то новое, да, Дмитрий? Да, у вас это- что? Эту рыбалку особенно, у нас много нового. У меня нового ничего нет. Печка новая. Как нового? Нет, Пол. генератор, Алексей, вот вы Он прибедняться. еще не Она работает. еще не приняла. Так, а у вас что новое? Перчатки, например, новые. Палатка То есть новая. Того уже на Димоне одето 50 Весы тысяч. новые. Весы, отлично. Палатка, весы, раскладушка. Фонарь новый. О, фонарей у нас, Сейчас кстати, покажу. много. Так, правда, надо развешать. А ну-ка, вот это. Вешается на этот. На крючок. Это так. Всё, сел? Все. Они чай только пьют и закусывают огурцами. Все. Конец связи. Мы начинаем нашу рыбалку. Оставайтесь с нами, дальше будет много интересного. У нас сегодня ночевка в палатке. В рыбхозе, да? Да, мы находимся на нашем секретном пруду. Здесь щуки просто завались. Мы поставили... Сколько ты, Дим, жерлиц поставил, чтобы я не соврал? Ну, 10. 15, я хотел сказать. Нет, 10 мы поставили, уже сработало. А, нет, ну да. Мы поставили штук Ну, 14, 13, 14. 15. У нас их 30. Правильно, на все? Правильно. Да. Мы не нарушаем. Мы не нарушаем, у нас все четко. Мы половину еще только поставили, уже два результата, ну мы просто не успеваем. У нас столько много интересного, нового. Решил сходить проверить эти жерлицы, которые встали. И мне еще нужно установить камеру, хотел, подводную, но уже темнеет. Я так чувствую, там ничего не запишется. Лучше попробовать это завтра поутру сделать. Сейчас проверим. Нету. Живец карась. Да, покусанный. Покусанный, она его взяла. Покусан карась. Вот, можете видеть. Взяла. Что у нас здесь? Нету. Тоже был. В общем, здесь она очень хитрая. Здесь, если сработка, то нужно сразу бежать и хватать. Пока без результатов. Идем, ставим палатку, доставляем жерлицы и будем пытаться еще рыбачить. Это меня Егор отправлял на рыбалку. О. Ну чё, как вам дискотека? Чё скажете, как дискотека? Огонь?
Обстановка по кайфу. Передаем всем привет. Да. Да. Сейчас сядем Сейчас палаточку сядем и будет вообще по красоте. Посидите, да, сейчас? Ой, вообще какой кайф. Так а что, можно колош? У нас все готово. Шашлычок стынет. Алексей, Да. скажите свое веское слово. Слушайте, ну действительно с палаткой, с печкой это другой уровень. Подсветка, я не знаю, что еще можно просто на рыбалке пожелать. Шашлык. Покажи лунки. Ну это Не, это лунки. сейчас Будем рыбу ловить. будем рыбу ловить, но это не точно. Говядина. Это шашлык бомба. Славка молодец. Вещь, да? Сейчас, как вы думаете, что мы будем делать? Ставить жерлицы? Мы сейчас будем устанавливать подводную съемку. У нас камера с эхолотом. Хоп. С каким И- холотом? Ну, светодиодный. М. И... Что я еще хотел сказать? Кабель. Мы будем сейчас под водой все смотреть. Вот у нас кабель специально коаксиальный. Сейчас все будет. Сейчас все будет. HD? Не переключайтесь, следите за нами. Простите, HD будет? Конечно. Ну, всё, Full понял. HD я вам хочу сказать. Ассистент, пожалуйста, пока подготовьте лунки. Где там ваши вот лунки? Так, докладываю. 13 градусов, 55% влажности. Но это неправда. Ну что это, у нас сейчас жарко уже стало. Смотрите. Вот. У нас сейчас градусов 25, мне кажется. Вот. Видишь, полная закладка. Я думаю, чуть-чуть прикроем вот так. На троечку поставим. Вот, все. Сейчас мы вот эту конструкцию опускаем вниз, но предварительно мы должны сконнектиться. Пошла съемка. Все, съемка идет. Все, съемка идет. Ну такую лесочку. Не, я тут плотно поставил. Тут не глубоко. Тут не глубоко и что-то мягкое. И будем Так, потом магнитами ловить. Вот видишь, у нас пропал сигнал, потому что вода не пропускает сигнал Wi-Fi. Теперь берем наш кабель коаксиальный и опускаем. Нет, там он должен рядом с ней ловить. Вот, мы видим, что происходит на дне. Вот, видите? Вот, муть поднимаем. Видите? Офигенно. Мы видим все, что И происходит. это стоило 5000 рублей. Сейчас наша задача в соседнюю лунку опустить кормушку и заснять это дело.
Ну, сигнал есть, уже хорошо. Провод держать. Конечно. А ну, попробуй, давай уберем. Ну, сигнал идет хороший, я вам хочу сказать. Мы можем управлять вот все сделали фотографию. Ну, отлично. Муть. Муть конкретная. Итак, сейчас берем кормушку нашу. Включили. Бегу! Чё? Взяли! Возьмите ее! Возьмите ее кто-нибудь, эту Давиду. Мамку взяли! Ночью, ты понял? Смотрите. Прикинь. Вообще крутяк. Сколько, думаю, сколько это Ну, даешь? треха смелая. Нет, больше. Я думаю, 4 до 5. 4,5, да. Вот она, вы смотрите. Взяли. Блин, вообще кайф. Блин, вынали ее слабо. Да? Багор, чё, как Багор. эмоции, какие были? Леха ее там за это запасть. Да, ох, ё-моё, сейчас у меня есть масть, смажем. Блин. Смотри, мамка реальная, блин. Вообще крутая ракета. Парни, ну ракета вообще. И чё, заглотила, да? У меня все с собой. Лежать, пасть, твою мать. Флюрокарбон, глянь. А, это этот поводок, что ли? Давай, тихо. Поводок. Давай этот. На, Лёх, Поводок металлический. сейчас. Вот она его не перекусила, блин, поэтому. Видишь? Стоит у меня Да. на жерлице этот На одной? металлический поводок. На одной только, да? Да. И на нее взяли, слышишь? Да. Вот она. Так, снимайте. Сейчас операция входит. А, вот он. Это хари, да? Какой живца на это надо? Килограммовый. Ночь. Видите, сколько время, кстати? 21-22. А я иду такой, это, подсыпаю лопаткой. Жерлица стоит. Иду, короче, вымотка почти это, смотри, полная. Нифига себе, она все вымотала? Практически. Я такой, знаешь, тяну, знаешь, так легко идет. Ага. Ну, она, видно, подошла, ушла, потом, видно это, вернулась сюда. Тяну легко, потом так, трррк, леска у меня в руках. Трррк, туда, короче, уходить. Я ее устраиваю, Леха тут бежит. Я ему шумлю это кодовое слово «багор». Леха разворачивается, говорю, давай сюда, иди. Я сначала не поверил, а потом, когда услышал багор, думаю, ну они не врут. Ну тогда очень здоровенный, пипец. Не, ну 4-5. Я говорю, 4,5 где-то, 5. Да, По такая увесистая. Ну, у нас ребят. весы есть, сейчас мы взвесим. О, кстати, давайте, да, сейчас взвесим. Сейчас Всё туда покажем. пойдем, взвесим. Все Мне кажется, надо покажем. зарядить. Ну, короче, сюда, на туда. Ну, сюда, на туда. Блин, ну ночью, видите, парни, ночью. Трофей выходит ночью. И у нас не было с собой телефонов, прикинь. Да, тут поводок, прикинь, как повезло. Да, Блин, она перекусила. Стой. конечно, такая чучара. У меня зубяки. Металлический поводок, и вот реально повезло. Так он в основном все используем флюрокарбон, а здесь поводок металл, и ну тут какой-то непростой, я вижу, какой-то хороший. Ребят, прямо у берега вообще. Офигеть. Не, ну уха будет. Пойдем, взвесь трофей такой. Трофей, ну это реально, это Не, я- больше, чем та была, да? Я на 2800 ловил вот Да. недавно. Это, блин, намного. Взяли. Блин, вообще крутяк. Радовались вот этим утренним. И смотрите, размер. Ну, ребят, вообще. Включаем 0,0 кг. Ага, давай. Ну, 4200, ребята. 4200. да не вижу я что. Так. Моя, блядь.
Давай, вот. Парни взяли. Не зря. Уже не зря. А еще вся ночь впереди. И утро. И утро, и зорька. Ай, сейчас будет весело. Уже как-то это, ходить веселее стало. Проверять. Сошел такой унылый. Не, посмотрите, какое небо. Такого в городе не увидишь. Вообще, вот, даже видео передает эти звезды. Сейчас я постараюсь сфотографировать. Можешь вот это открыть? Карман тут боковой. Там есть кусочек фольги. Так, сидим в палаточке. Пока еще сидим. Очень тепло. Сколько у нас градусов? Лед намораживается. Лед трещит. 22,6 градусов у нас в палатке. А за бортом минус 10 и мороз крепчает. Офигенно. Вот так сидим, вот так отдыхаем. О, вот сейчас будем запекать картошку в фольге с салом. Мы включили холод. После нашей прикормки вот такая вот картина. Видим, одна рыба у дна, одна в пол воды. Пошлите проверим жерлицы. Девять и 2 градуса. Ну 10, десятка. Печечка топится. Внутри будет теплее. Луна высоко. Сейчас 12 ночи. Мы с парнями вышли из палатки. В палатке показывает 23 градуса. 23 градуса показывает. Как раз у нас остался живец. Пошлите поставим. И будем уже передвигаться ко сну. Ночной обход жерлиц. Ну что там, доложите обстановку. Необходимее. Все, нету там вообще? Присыпано. Пока что нету ни одной сработки. Собираем нашу жерличку. Он же стоял у нас. Вот так присыпем. Все. Это готово. Идемте дальше. Вот таким образом сидим, вечеруем. Алексей приготовил нам вкуснейшую картошку в фольге и в этой чудо-печке. Вообще супер. Сейчас уже час ночи. За бортом 10 минус. Минус 10, да. Даже не верится. Нам здесь жарко. Хоть раздевайся тут. Кайфуем. Вообще класс. Вот это уровень. Вот так вот мы картошечку с сальцем. Вообще. Вот эта рыбалка уже выходит на новый уровень. Это вообще просто великолепно. Заходишь в палаточку. Тепло, комфортно, уютно. На улице уже прям резко холодает. Звездное небо. Дмитрий, ваши ощущения какие? Непередаваемые тоже. Тоже не передавай. Как у Дмитрия. Так, вот мы расположились таким образом. Дмитрий себе сделал, как у бабушки, ковер. Все у него там по фэн-шуй. Дмитрий, передайте привет. Как вы там? Привет. У него все хорошо. Алексею уже жарко, он пьет минералку. Все, мы ложимся спать. Вот таким образом.
Я не знаю, где нож мой, короче. Так, я, короче, все. Тут столом был. где? Ковался. Что, куда дрова? Так Ты бросал? вот так положи. Ты же все равно будешь подкидывать. Ты под себя, как удобно. Головой туда. А ты всю закинул, да, полностью? Топка полная. Полная, да? Ну это на 2 часа. Через 2 часа. 7 утра время. Алексей всю ночь топил печку. Был за главного. Сейчас в палатке прохладно. Дмитрий всю ночь спал. Вот. Пар идет. Но сейчас я сделал полную закладку. И будет жарко. Алексей в 5 утра пошел, проверил все жерлицы. Вообще молчат. Нету ни одной сработки, ни подъема. Светит очень ярко луна. Очень холодно. Там, наверное, минус 15 за бортом. А здесь у нас хорошо, тепло и уютно. Мы продолжаем давить массу. Все хорошо. Спальничек вещь. Я вот уже 3-й раз хочу в туалет, я не знаю, как, блядь. Да, вот только обломно в туалет. Так неохота вылазить, но надо. Вот это еще с туалетом что-нибудь придумать. Не говори, чтобы это сработало. Да, там на дальнем стоит. Интересно. А что ты не проверил? Опять это, где мы новые ставим? Так что там есть работки? Слева. Слева. От этих 3, которые мы ставим. Да, слева. У нас 3 сработки. Идем проверять. Все надо пройти, Да. отбить. Две сработки на 2 дохлых корей. Да, леску сбросила. Нету. Здесь получается холостая. Непонятно. Может окунь, правда, баловался. Сейчас проверим вторую. Да, тут так присыпано. Просто так сработать не могло. Нет. Что-то странное. Вот тут подолбим. Блин, тут у нас замерзло. Да. Опа, есть. Вот она, шурагайка. Вот она. На карася взяла. Вот она, шурагаечка. Есть такое дело. Хорошенькая. Работочка. А там только что, да?
Так давай, что ты не сечешь? Давай, быстрее. Ну, отличная шурагайка. Красотка. Давай. Показывает минус 12 градусов, влажность 79. Вчера была оттепель, но действительно влажность прям сильная. Наша шурагайка. Вот он наш трофей. Вот он, здоровенная какая. Вот смотрите, по сравнению с моей рукой, ну вот, очень большая. Самая чудесная катушка. Немножко, кстати, не сливала, как вот кольца вот тут. А потом остановилась, и леску взял в руку. Чувствую, что такое это натяжка. И подсекать, и она чух, выскочила. Надо туда поставить стол еще. Вот эти вот, думаю, две. Переставить, да, вот это хорошая идея. Вот где-то говорил тогда, вот вчера бурили, Ага. где мелко. Вот туда надо ставить, там они. Там прям много сработок вот под Там, тем. да, выходит этот. Там такая? Да, большая ручка. Вот, так крутила эту катушку, она не успевала. Пьем чаек, отдыхаем. Такие вот вкусные, очень вкусные печенья. Не знаю почему, но здесь они очень вкусные. И вот там сработочка. Пусто. Заходим в гости к Александрычу. И вот что мы видим. Здесь у нас кухня. И мы готовим уху. Ушица будет. Опять на эту же. О, есть шурагайка. Пескаря. Тихо. Надохло, да? Надохлого пескаря. Вот такая шурагайка. Слушай, ну тут с балансиром походить можно. Вот она, красотка. Прямо возле палатки. Вот такое нам вкуснотища готовит наш шеф-повар Алексей. Вообще круто. Как это называется? Это итальянское ухо. Обалдеть. Ребят, такое ели когда-нибудь? А мы сегодня будем. А ему там кайфово. Чего угорел? У Дмитрия была сработка, но выхватил из пасти, говорит. Красавица, смотри какая. О, смотри, порезанная. Че это? Это в бочину засадил. Ага. Красавица какая. Ух. Много. О, мотает. Что-то мотает. Что там, замерз, да? Я пойду там работал тоже. Есть.
Багор! А, маленькая. Тихо ты, шурагайка. На вялку пойдешь у меня. Такая вот щука. Я ее заберу, я ее повялю. Очень люблю такие вяленые. Прошло 2 дня, и с ней вот она красавица, уже готова к употреблению. Нужно сейчас, хочу взять балансир и с балансирчиком походить. Думаю, может что-то и будет. Ребята, не успел заснять. Вот сейчас вот такая вот клюнула вот на удочку. Вот она, красавица. О, на вот этот балансирчик вообще так прикольно. Не успел, конечно, заснять. Ну кайф. Такой кайф она мне подарила. Вот такая вот. На балансирчик прям бац и есть. Вообще по кайфу. Крутая. Без поводка вообще. Как она так? Долго не было сработок. И вот сработка. Смотри. О, хорошая шурагайка. Живца хранит. Шурагайка такая же. Хорошая взяли. Ну нормально, чё? Нормально взяли шурагайку, еще одну. Только выход вот. Давно не было сработок. И вот она, пожалуйста, тебе. Ну это уж такая побольше. Кайф. Обстановка по кайфу. Вот она, раздача. Упшица. Раздача пошла. Давай всем. Дай. Давай. О, по красоте. О, кайф. Чудовал. Потом не будет. Давай ему жиденько. То что-то он плохо себя чувствует. Давай. Ну все, уха, сметанка. Смотрите. Как это, как она называется? А, итальянская уха. Вообще. Конечно, удобно, когда 2 молнии, да? Вот и подходит рыбалка наша к логическому завершению. Отлично провели время. Отдохнули, кайфанули, надышались, набурились. Здесь у нас карась. Никто его не трогал. Мы его отпускаем. Боец поработал. Молодец. Спасибо, что смотрели. Подписывайтесь, ставьте грозные пальцы, чтобы не пропустить наших рыбалок. А мы поехали.
Это 2 замечательных дня. Отлично провели. Устали вообще до изнеможения. Очень много было вещей. И, естественно, была рыба. Давно была идея переночевать зимой в палатке. Но, то есть в этом году моя мечта исполнилась. Но палатка непростая, она с печкой, она зимняя, конечно, там, с кроватями настоящими. Так что это реально можно, минус 18 легко пережить. Спасибо, дядя Диман. За рыбалку. Егору, как обещал, хочу передать привет. Егор, мы протестили, реально можно ночевать, так что Ждем. постараемся Егор, теперь привет. с тобой как-нибудь поехать. Рыбалка будет. Трофей есть. О, вот такой у нас трофей. Все. Мы погнали. Пока. Пошли. Какую? Ну хорошо, вот это все вместе. Ну потом, я сейчас вот эту вот заберешь, да. а я эту, вот эти точно я повялю. Да вот эти тоже. Да я все повялю. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, ставьте дизлайки. Дальше будет интересно. Пока.